Вот такая получилась зона отдыха. И камин Зевс. Приветствую всех на канале Пламя. Меня зовут Александр. Проживаю в городе Шахты, Ростовская область. Хочу поделиться с вами видео о том, как я строил барбекю комплекс. Беседка и камин. Сама внутренняя часть камина выложена из шамотного кирпича по проектам Михалыча. Времени ушло на этот комплекс ровно 2 месяца. Работал я один. Сначала построилась печка, а потом беседка. Приятного просмотра. Сначала подготовили площадку, привезли стройматериалы. Камень заказали в карьере. Такой, какой понравился. 3 куба камня ушло на этот проект. 300 шамотного кирпича. 4 мешка огнеупорной глины. Ну и песок, цемент. Я уже не помню, покупали просто каждый день, сколько не хватало, довозили. И так за месяц выложилась печка. Естественно, тест-драйв. Пока не имея трубы, все горело отлично. Двойной зуб справлялся со своей задачей. Дым шел полностью туда, куда ему предназначалось. Все, двойной зуб. Информацию нашел на канале YouTube, на канале Пламя. Немножко запилил портал, закруглил. Одно видео мне понравилось с 3 зубами. Я решил сделать так же. Все работает отлично, даже при небольшом ветерке все затягивало. То есть все отлично. Месяц прошел, пришла очередь беседки. Лес самый доступный, сосна, была обработана, отшлифована, покрашена пропиткой. Пропитка типа Биотекс, Пинотекс, Акватекс. В принципе, в любом магазине красок вы это можете приобрести. Не самые дорогие краски. Там 1 литр в районе 300-400 рублей, по-моему, стоил. Окрашена в 1 слой. Как-то так. Вот и закончена зона отдыха. Деревянные полы мокрые, только помыли. Дым вообще не идет сюда. Перила здесь, чтобы если кому-то захочется посидеть. И это задняя сторона. Крыша, труба. Вот такая крыша у нас.
Огонь горит, дыма даже не видно. Задняя стена печки. Вот такая получилась зона отдыха. И камин Зевс. Можно долго смотреть на огонь. Тем более, который не дымит. Все работает четко. Так что, друзья, делайте то, что задумали. И не бойтесь, все обязательно получится. Михалычу отдельно спасибо за канал Пламя. Все понятно.